Так, Cadillac Escalade, 2022 год, 5-я генерация. Значит, жалоба у нас на скрип спереди. Вот здесь вот у нас на колодках должны стоять дополнительный комплект антискрипных пластин, специально разработанных в процессе работы над ошибками. Значит, при замене колодок, когда владелец доездит, вот этот комплект нужно будет дозаказать, помимо колодок, вот этот комплект пластин, и заказать вот эти пружины обязательно, потому что они очень находятся в теплонагруженном месте, соответственно, их упругость утрачивается. Поэтому, еще раз, нам нужен будет комплект колодок, вот эти две пружины на левую сторону и на правую, и комплект антискрипных пластин. Плюс нам потребуется еще специальная смазка, которую мы будем наносить между тыльной поверхностью колодки и, соответственно, между антискрипной пластиной. Вот такая вот смазка нам очень будет нужна. Вот ее артикул. Все на этом.